Воскресенье, 3 октября. Обновите мульчу вокруг деревьев. Подсыпьте в приствольные круги солому или кору. 4 октября, в понедельник. Если погода будет сухой и солнечной, побелите деревья. 5 октября. Слейте воду из бассейнов и декоративных водоемов. Среда, 6 октября. День чистоты и порядка. Приберитесь в дачном домике и хозпостройках. 7 октября. Идеальный день для закладки клубни на хранение. 8 октября. Подготовьте газон к зимовке. Подстригите, подкормите осенним удобрением. В субботу, 9 октября, соберите с огорода остатки ботвы и опавшие листья. Если на них есть следы болезни, лучше сожгите.